Котов тоже на лайку. Ну, пойдем дальше смотреть, что здесь. Я думаю, они тоже. О, шум моря. И даже, может быть, и море видно. Сейчас посмотрим. Пойдем? Это, наверное, корабль торчит, да? Да? Угу. Корабль на море. Волны прям слышатся, но их не видно. Набережная. Ну, вдалеке так этот корабль видно. Ну-ка, попробуйте его приблизить. Их два, что ли? Да? Да, два корабля. Жалко, море не видно, да? От пальм нападало. М? От пальм нападало этих орешков. Воды почти не видно. А со вспышкой попробуйте. А где она? Мне кажется, будет лучше, нет? Нет. Ну да. Ну, вообще вода как-то видна еще, да? Плохо, но видно. Вот так хорошо. Угу. Ну, в принципе, можно пока